Сейчас будем продолжать. Погнали. Надо найти кусь еду. Кровати посвисаем. Вон им нафиг надо. Мне так кажется. Ух ты, ё, я как высоко. Не ожидал. койки посвисал, это побольше коек возьмем. Чего бы мне надо? Лучше всего жить, конечно, возле сала, наверное. Можно поживиться, а кто я знает. Что не мало еще. Все пусто. О, сундук. Яблоко. Морква є, да. Зары найду. Анатолий, я включить монстру. У меня что с Хотя я включил легкую тьо. в настройках надо найти, чтобы включить монстру. Так, тут ничего не. Золото, книги, все шамона то и забираем. Поемо яблоко. Давайте будем кушать побольше яблок, чтобы не быть голодными. Так, ночь начинается, надо переночевать. Гадость занял место. Барашки. -е. А я знаю, тут можно делать ножницы. Так. Э -э, лопата. Кидаем кровать и закрываем нас сверху. Так, мы должны были проснуться рано. О, все, хорош. Дарим землю, влазим назад. Я понял, понял. Тут богато чего и хорошего чем моно поживиться. Бамбук Е. Бамбук тоже, если не ошибаюсь, хорошая вещь. Из их можно книжки делать. И там что-то для... Сено Е. Моно использовать и для этого... Карту сделать. О. Так, тут є вже уже животные, щоб розмножати. Можна прямо тут жить. Так що что це дуже хорошо, що я близько знайшов деревню, в якій можна поживиться. Фундук тоже заберем. Тут, короче, есть все, что мне надо. Я молодец, что я заблудился. Я не бачу хату кузнеца. Ай, Так, Все ясно, героям слава, люди, привет всем, кто здесь есть, будем, играем покешу в Майнкрафт, так, надо ящики, какие я, места, где я был, ящики забирать, ладно, я полный. Давайте будем... Тут есть коровы, есть свиньи, есть овечки. Что еще в этой жизни надо? Можно тут прям и основываться. Десь есть... Є... Десь тут есть метка, скуда я пришел. Вон метка, куда я пришел. Тут еще что-то есть. Золотой топор. Кусочок железа. І даже портал. Подготовка под портал. С куди я прийшов? Давайте... А, давайте вылізем туди наверх. З железа мені треба зробити ведро і ножниці, коротше. Щоб стригти овечок. Не вбью. Ну, типа, мати... Позитив з овечок не вбиваючи їх, то треба ножниці. А щоб цю штуку було повідні де мій булижник. Я зараз какую-то хрень вообще, по сути, страдаю. Так. Но, тем не менее, теперь эту вещь будет заметна сдалека. Эх, всю постройку мою. И я смогу найти ориентир всегда. ай -о. все я думаю, ориентир заметник. Нам надо найти мою хату. Де моя хата? он вона де. Да? А я очень крепко не слежу за здоров'ям Да, моя хата, от дивіться де вона. Капець, близько. Давайте будемо копати землю. я зараз просто туда проложу ход до цієї деревни, от своего дома. Погнали. Я очень хорошо заблудился, честно говоря. Так. Зараз сделаем такую магистраль, да. Чтобы я мог вообще идти себе ну, пролом. В общем, тут понятно. Давайте берем землю и демо-цели. Ну, я буду расширяться там, то по-любому мне это понадобится. Так, что люди пишут, сделай ферму, пшеницу. Да, сделал. Ленка, привет. Что делаешь? Выживаю в майне. Пробую. Пробую пройти. Всем, кто ушел пока, извиняйте, что я, когда чем-то занимаюсь, то вообще забываю про все. Так у меня такая идея, давайте, знаете, что зараз мы сделаем. Мы зараз вот эту чуть ниже сделаем. Вот эту чуть ниже сделаем. И вот это даже чуть опустим. О, хорош. Так, вертаемся к нашей игре. Надеюсь, мне хватит. Главное не свалиться туда вниз. хорошо, Аленка, давай, трупинка будет, как уже жителей. Мы лопатой копаем землю. Да, да, я так и, и делаю все. Так, землеще у нас трошки е. Семь штучек. В общем, вот так вот. Во, и все, и тут побежал. Хорош. Короче, Т, контр В, Все, солнце встает. О, лампочка, лампочка. Скидаем все, что у Так, люди, э, перезапущу трансляцию, приходите заранее в новую. Все, всем пока, приходите заранее в новую трансляцию.